Доброго времени суток, друзья! Вы на канале Александр Саха. Ночной дозор, ночной обзор. Сейчас погодка наладилась. С утра опять было душно, без ветерка. И где-то с обеда налетело. Хороший такой дождичек. С грозой и молнией. Меня немножко аж перепугал на работе. Рядом попала молния в столб. Ну там где-то метров 30-40. Я не думал, что так высоко подпрыгивать умею. Зайцы довольны. Сейчас плюс 20. Самое то, что надо, температура. Вот. Сверимся. Есть пополнение. Первое пополнение жару не пережило, пока спасал вот эту мамашу. Остальных кроликов позавчера убрала с того маточника, она только окролила. Убрал пух, а она взяла еще надергала. После кинулся и поздно. Все погибли. Это девочка, первокролочка. Вот таких вот там красавчиков беленьких. Пескунов провела банда пищащая. Это закрываем. Ну, что им холодно, еще не думаю, но на всякий случай. Это новенькая девочка. Она сидит в клетке. Здесь сидышка жила. Да, девочка. Тоже спокойная. Да? Да, красавица. Красавица. Сейчас переходим к нехочухе. Тоже сегодня сделала хороший подарочек. Умница мамка. Вот они. Вот они, красавчики. А? Мамка, ты их кормить думаешь? Ну что, глянь, как прыгают. Да. Все, убираем мордашку. Дверца закрывается. А? Уже тут? Вообще-то мамка неплохая. Этим девкам еще рано. Это 12-го. Это 24-го крол. Потревожил пескунов. Здесь девочка слепышка, ну, не слепышка, одноглазик. Сейчас работает. Сегодня-завтра крол. Да, девонька? Эта девочка первокролочка начинает драть пух. Ну, правда, разлаживает она как-то странно все это дело. Раскидывает. Вон сено мелко переговняла все. Да? Мордочка пушастенькая. Ну, посмотрим.
Посмотрим на Милочку. Что у Милы с детками? А у Милы детки спят. Сонное царство, да? Да, Милочка. И тебя погладим. И тебя погладим. Глазки уже открывают. А, червячок потягивается. Чудом жару пережили. Да убери эту мордочку. Убери мордочку. Мордочку убери. Ну, дверь же закрывать буду. Ласковая мордочка. Прощемлю. Вот. Иди к этой дверце. Иди сюда. Так вот. Вот тоже приучишь. Они потом вот так вот выпрашивают. Так. Ну и лисичкины. Малыши. Разбудил. Разбудил хулиганчиков, зайчиков. Да? Эй. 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 Идите. Зайчики. Прикольные. Красота. 5 ушастиков. Да? Ну, этот тоже интересный. Этот чисто черный, а эти два, вот это особенно сильно отливает, как будто сединки на краю волосков, шерстинок. О, все, мамка, скоро ховаться. Десант на вылет пойдет, на выход. Здесь малышня подрастает. Троечкина. Потом Зайкина. Да, это Зайкина. У пятнышки погибли малыши. Занимался. Чем мне вот эти клетки спас? Вот этой установкой. От дождя. Я на работе был, батя накрыл. Это двигатель от стиральной машины. Щеточный. Лопастя. Система охлаждения Волга Газель. Немножко рассверлить пришлось. Разобрал движок. Навал отнес к токарю. Сделали резьбу. Ну как он сделал, токарь. И выбрал вращение так, чтобы воздух обдувал движок, чтобы не грелся. Купил самый дешевый диммер. Это регулятор мощности. Регулятор освещения. Переделал, поскольку он на 600 Вт, а здесь 750. Попробовал, греется. Пришлось переделывать. И пришпандорил его на сарае. Некрасиво. Вот. Включается. И в это положение выставлю. Хоть есть еще дальше, но этих оборотов хватает. Ну, сюда через удлинитель включаю двигатель. Ну, это шнур пошел в розетку.
Сейчас вот не в розетке. Розетка вверху под крышей, чтобы дождь не забивал. В итоге в эту жару удалось всех спасти. Ну, кроме малышей. Ну, там я виноват, надо было почаще заглядывать, хоть и времени не было. Можно было хотя бы их забрать в коробок и в дом занести. Что-то не додумал. Все еще мокрое, капает. Был второй заход грозы. Но на этот раз свет не вырубили. Наоборот, его только дали во время грозы. Абрикоски черненькие на подходе. Ай, в рукав капает. Вот такие вот черные абрикосы. Вот он, красавчик какой. Еще пока не срываю. Да ё, моль пролетела. Ну их мало. Должна сестренка привезти груши. И эти черные абрикосы пойдут в компот. Окрашивают отлично. И придают своеобразный вкус. Это у меня черная алыча, деревца. Как я уже показывал, но в этом году ягод практически нет. Ну, можно с уверенностью сказать, что нет. Так, сейчас найти бы, где есть пониже ягоды. Вот они еще зеленые тоже, поджаренные. Все-таки погода. Вот более-менее уже зрелый. Вот так они полностью черные. Это черная алыча. Есть еще не пойми что. Красное, не красное. Странное дерево. Вот она днем показывать. Ну, ягоды есть. Чуть-чуть, но есть. О, пар сорта идет. Плюс 20 пар. Ладно, друзья, не буду затягивать видео. Всем пока-пока. Вы были на канале Александр Саха и кролики. Не забываем ставить лайки, подписываться и жмакать колокольчик, чтобы не пропустить новые видео.